Привет, друзья! Это канал Первое удаленное частное училище и я, Анатолий Шаский. Смотрите серии коротких видео на тему ремонт часов своими руками для начинающих часовых мастеров. Лайкайте, подписывайтесь, на обучение записывайтесь, обязательно комментируйте, я на комментарии отвечаю. Смотрите плейлисты, все видео живые, без монтажа, настоящие, иногда даже с некоторыми неудачами. Начинаем! Приветствую всех часовщиков начинающих и любителей часов. Сегодня расскажу, как извлечь пружину из барабана, почистить ее, собрать без наличия специальных инструментов, которые, в общем-то, тяжеловато найти. А если покупать фирменные, то они очень дорого стоят. Поэтому все это можно сделать и без этого, и, в общем-то, адекватно все это будет хорошо работать. Убрали барабан, перевернули сразу и кладем на нетбанк. Кладем так, чтобы не в отверстие упиралась крепежная собачка, а в плоскость. Берем пинцет, упираемся в зубы барабана, вот, ребрами пинцета прямо. Придерживаем чуть-чуть, потому что может выстрелить, и нажимаем пинцетом. Все. Здесь нужно аккуратно быть сразу, чтобы пружина не раскрутилась здесь, потому что нам эту часть нужно почистить сразу еще, перед тем, как мы положим все это в мойку. Но это потом я расскажу. Значит, я пользуюсь спиртом техническим. Если вам или не жалко своего здоровья, или у вас очень хорошее проветриваемое помещение, то вы, конечно, можете пользоваться бензином. Спирт пшикаем, придерживаем и чистим само крепление пружины внутреннее. Это же является и крепежным винтом, который, вернее, крепежной резьбой, в которую вставляется винт от заводного колеса. Все, здесь мы немного уже грязь сбили. Здесь тоже надо почистить чуть-чуть. И теперь пружину нужно оттуда извлечь. В любом случае пружину всегда нужно разбирать, подчеркиваю это. То есть сегодня видео чуть-чуть затянется, поэтому просто пока это все грязно, берем пальцами, хватаемся за сердцевину и начинаем тянуть вот так, не сильно только. И остальные витки, которые пока еще не пошли за пальцами той руки, которую вы тянете, прижимаем пальцем другой руки. Смотрим, пружина идет закручена против часовой стрелки, значит, так она и будет раскручиваться в обратную сторону. Отпускаем по очереди пальцы. Все, а дальше, когда вы видите, что уже остается немного там витков, уже нужно придерживать и потихонечку раскручивать, чтобы барабан не стрельнул тоже и не улетел куда-нибудь. Под диван, например, или под стол. Вот здесь пружина поломанная сразу же. Поэтому, ладно, тогда сниму уже еще одно видео сразу. Отдельное. Отремонтируем эту пружину. Вот кусок отломан, видите? Он тут был. И этот кусочек он фиксировал пружину, чтобы она дальше не шла. Это происходит тогда, когда заводную головку перекручивает слишком сильно, и тогда пружина ломается. Вот этот замок. Ладно, я тогда сниму сейчас еще одно видео, как
отремонтировать эту пружину, а потом сниму еще видео, как почистить и собрать. Ну, смазка это уже потом будет все. Все, до новых встреч. Если есть вопросы, задавайте. Я на вопросы отвечаю в YouTube. Всем удачи.